Прояви хоть немного уважения, я старше тебя. Может, выиграешь золотую медаль и наденешь мне ее на шею? Любимый братик. Да. Это предсмертное желание? Ты всего на 10 минут старше. Будешь считать себя старше всю жизнь? Именно так. То, что я твой старший брат, никогда не изменится. Хорошо. Эй, подожди секунду. Но как же прикольно все начиналось. Парень ударил меня по затылку, нанес несколько порезов, приставил нож к горлу и сказал, что сначала меня изнасилует, а потом убьет. Я его задушил. Я чувствовал, как у меня в руках... People in a hive. I think I just met my dad in 1985. My dad.